الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد
أشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम अपने एक शेरी कलाम में फरमाते हैं कि वक्त था वक्त मसीहा ना किसी और को वक्त. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, в одном из своих стихотворений написал: «Это время было временем Мессии, а не временем другого. Если бы не пришел я, то пришел бы кто-то другой». Затем Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, в объявлении, опубликованном в одной книге, написал: «Некоторые неразумные люди думают, что мое притязание на получение откровения от Бога является моим измышлением. Это неверно. Более того, факт заключается в том, что это является делом того всевластного Бога, который создал землю, небо и всю Вселенную. В то время, когда люди начинают мало верить в Бога, создается человек, подобный мне, и Бог с ним общается, и посредством него он являет настолько удивительные вещи, что люди начинают понимать, что Бог существует». Хотя сегодня 22 марта, а 23 марта в Ахмадийской мусульманской общине отмечается как день Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам. Завтра, иншаллах, будет 23 марта, и в этой связи, говорит Хузур, я хочу рассказать сегодня словами Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, о доказательствах его истинности, о том, какую поддержку ему оказывал Всевышний Аллах, о потребности в имаме времени и о том, как он призывал мусульман осознать его статус и принять его. Как я уже сказал, говорит Хузур, об этом я расскажу словами обетованного Мессии, алейхиссалам. В одном из своих писаний он сказал: «Все небесные и земные бедствия, которые являются знамениями прихода Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, проявились в мое время. Уже давно произошли затмения Солнца и Луны в месяц Рамадан. Появилась комета, произошли землетрясения, была эпидемия чумы, फरमाया मरी भी पड़ी और ईसाई मजहब बड़े जोर शोर से दुनिया में फैल गया और जैसा कि आसार में पहले से लिखा गया था, и христианство широко распространилось по миру. В переданных повествованиях написано, что меня очень сильно будут отвергать. И это тоже произошло. То есть было предсказание святых людей о том, что когда придет Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, люди будут очень сильно отвергать его и называть неверующим и лжецом.
Обетованный Мессия алейхиссалам продолжает, то есть уже проявили все признаки и те знания и глубокое понимание сути вещей, которые наставляют сердца на истину, тоже уже проявились. Все это обетованный Мессия алейхиссалам сообщил в качестве доказательства своей истинности, но почему люди не задумались? В другом месте Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам об этом же сказал: «Я вижу, что для тех людей, которые хотят глубоко проникнуть в природу вещей, Всевышний Бог создал прекрасную возможность уверовать в мое притязание, потому что эти люди не охвачены теми проблемами, которыми охвачены наши противники, и потому что они достаточно хорошо знают, что Хазрат Иса алейхиссалам умер». То есть те люди, которые убеждены в том, что Хазрат Иса алейхиссалам уже умер, должны поразмышлять и о притязаниях Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Далее обетованный Мессия алейхиссалам пишет: «Тем самым им придется поверить в то, что те предсказания об обетованном Мессии, которые находятся в хадисах, являются той непрерывной цепочкой повествований, отвержение которых не является делом разумного человека. И в этом случае они будут вынуждены уверовать, что грядущий Мессия будет из этой же уммы, то есть исламской уммы. Однако они имеют право задать вопрос: почему мы должны верить в эти притязания обетованного Мессии алейхиссалам? Да, это правильно, что обетованный Мессия алейхиссалам будет из этой же самой уммы. Но как можно доказать, что его притязания являются истинными? Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам пишет: что является доказательством того, что вы являетесь обетованным Мессией? Ответ на этот вопрос заключается в том, что в священном Коране доказывается, что в то время, в той стране и в том поселении пришел обетованный Мессия, и он совершил те особенные дела, которые определены как главная цель сущности Мессии, и те небесные и земные стихийные бедствия, о которых рассказано как о признаках пришествия обетованного Мессии, и те знания и глубокое понимание сути вещей, которые определены как достоинство обетованного Мессии, все это Всевышний Аллах соединил во мне, в мое время и в моей стране. И затем для еще большего успокоения людей он сопроводил меня небесной помощью. Поскольку мне повелено относительно народа Мессии, поэтому я назван сыном Марии. Небо проливает знамения, земля говорит, что это и есть то самое время. Они оба выступают в защиту моей истинности. Разъяснение этого содержится в том, что аятами Корана подтверждается, что наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, подобен Хазрату Мусе, и его цепочка халифата похожа на цепочку халифата Хазрата Мусы. И так как Хазрату Мусе алейхиссалам было дано обещание, что в последнее время, то есть когда закончится цепочка пророчества сынов Израиля, и они разделятся на группы, они будут обвинять друг друга во лжи и дойдут до того, что будут называть друг друга неверными. И тогда Всевышний Аллах создаст халифа, который станет защитником религии Мусы, алейхиссалам, то есть Хазрата Ису, алейхиссалам, и он соберет вокруг себя разбросанных овец сынов Израиля, и он соберет вместе волка и козу, и, будучи судьей для всех народов, он удалит разногласия между ними, и он удалит вражду и злобу между ними. То же самое обещание дано в Коране, на что указывает следующий аят. И воздвигнет он посланников других из них, которые еще не присоединились к ним. И в хадисах приводятся подробности этого. Так, например, написано, что эта умма тоже разделится так же, как разделилась община иудеев, и каждая группа тоже будет отвергать другую,
и обвинять ее во лжи. И все они будут увеличиваться в злобе и вражде между собой до тех пор, пока в мир не придет обетованный Мессия в качестве справедливого судьи. И он удалит вражду и злобу, и в его время волки и овцы соберутся в одном месте. То есть те, кто несправедлив, и те, по отношению к кому проявляет несправедливость, или слабые и сильные, все они будут собраны вместе и будут исповедовать одну религию и будут стараться обрести довольство Всевышнего Бога. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, продолжает. Так что всем знающим историю уже известно, что Хазрат Иса, алейхиссалам, пришел в такое время, когда в племенах Израиля появилось расхождение, и они стали обвинять друг друга в неверии и лжи. Таким же образом, этот смиренный тоже пришел в такое время, когда внутренние разногласия достигли своего предела, и каждая община стала обвинять в неверии другую общину. И в это время разногласия община Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, нуждалась в справедливом судье. Поэтому Бог, назначив меня судьей, направил меня в мир. Посмотрите, говорит Хузур, как даже в наше время они принимают фетвы, обвиняют друг друга в неверии. Но когда речь идет об ахмадийской общине, они все объединяются для ругательств и злословий в ее адрес, но при этом их фетвы в отношении друг друга остаются в силе. Обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит, удивительным совпадением является то, что в Коране и хадисах указывается, что подобно тому, как Хазрат Иса, алейхиссалам, родился через 1300 лет после Хазрата Мусы, алейхиссалам, также и этот смиренный раб Божий был воздвигнут в XIV веке по хиджри, то есть через 1300 лет после святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Мне кажется, что по этой причине великие люди, получающие откровения, сделали из этого вывод, что Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, будет воздвигнут в XIV веке. И Всевышний Аллах, назвав меня Гулам Ахмад Кадиани, указал на это потому, что это имя соответствует числу 1300. То есть в Священном Коране и хадисах находится достаточно доказательств того, что грядущий Мессия, алейхиссалам, появится в XIV веке. И он придет в период разногласий в исламских вероучениях, и когда вражда одержит верх над ними. Затем, приводя доказательства истинности, он сказал: в книге Фусусуль Хакам шейх Ибн Аль-Араби привел свое откровение. Он является печатью святости, и он родится близнецом девочки. По происхождению он будет из Китая. То есть его предки будут из Китая. Я уже написал, что я родился близнецом. Вместе со мной родилась девочка. И наши предки жили в Самарканде, который связан с Китаем. Затем он сказал: я уже написал, что согласно священному Корану, любое притязание пророка от Аллаха совершенным образом может быть доказано по 3 аспектам. Во-первых, аяты священного Корана и достоверные хадисы должны свидетельствовать о его истинности. То есть это притязание не должно противоречить книге Аллаха. Во-вторых, чтобы были разумные доводы, поддерживающие его и подтверждающие его истинность. И в-третьих, чтобы небесные знамения подтверждали истинность этого притязающего. И по всем этим 3 аспектам мое притязание доказано. Те хадисы, которые приводят ищущего истину к совершенной проницательности, то есть те хадисы, которые доказывают его истинность, но для того человека, который действительно ищет истину, а не для проявляющего упрямство и настырность.
обетованный Мессия алейхиссалам продолжает: среди тех хадисов, которые приводят ищущего истину к совершенной проницательности и дают ему совершенное успокоение относительно моего притязания, есть такие, в которых описывается расхождение во внешности обетованного Мессии и Мессии сынов Израиля. Так, Сахих Бухари на страницах 485, 876 и 1055, в которых приведен хадис об обетованном Мессии, говорится, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, видел Мессию, совершающим обход вокруг Каабы. И в нем описана внешность Мессии, и говорится, что его кожа пшеничного цвета, и его волосы не кудрявые, а прямые. А в описании внешности первого Мессии, который был пророком сынов Израиля, говорится, что его кожа была красной, и у него были кудрявые волосы. И в разных местах в сборнике хадисов Сахих Бухари сделано обязательным, что его внешность будет соответствовать описанию, в котором говорится, что его кожа пшеничного цвета и у него прямые волосы. А о внешности Хазрата Исы написано, что его кожа красного цвета, а волосы кудрявые. Из этого подтверждается, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, объявляет Хазрата обетованного Мессию алейхиссалам другим человеком, то есть отличным от Хазрата Иса алейхиссалам. Он описал его качество: он будет вашим имамом из вас. И он и объявил Хазрату Ису алейхиссалам другим человеком. И по причине некоторого сходства между ним он использует имя Иисус сын Марии по отношению к ним обоим. Есть еще одна важная вещь, которая заслуживает того, чтобы поразмышлять над ней. Где бы святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не говорил об обетованном Мессии, приводя описание его внешности, что его кожа будет пшеничного цвета и у него будут прямые волосы, там обязательно говорится и о Даджале. В то время как там, где говорится об Иисусе, пророке Израиля, там не говорится о Даджале. Из этого подтверждается, что согласно представлениям святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, есть два Иисуса, сына Марии. Первый из них описан как человек, имеющий кожу цвета пшеницы, прямые волосы, и вместе с этим в описании присутствует Даджал. А другой описан как человек с кожей красного цвета, кудрявыми волосами, и вместе с ним нет Даджала. Также следует помнить, что Хазрат Иса алейхиссалам был шами, то есть вел свое происхождение из Сирии. И шами не называют Адам, то есть людьми с кожей пшеничного цвета, тогда как индийцев называют Адамами, то есть людьми с кожей цвета пшеницы. Из этого довода тоже стало ясно, что тот грядущий Хазрат обетованный Мессия с кожей пшеничного цвета, описанный в хадисах, ни в коем случае будет не из Сирии, а из Индии. В этом месте надо вспомнить, что из истории христианства тоже подтверждается, что Хазрат Иса алейхиссалам не имел кожи пшеничного цвета, а имел кожу красного цвета, как обычный шами, человек сирийского происхождения. В то время как внешность обетованного Мессии, как это ясно видно из слов хадиса, не является внешностью шами, сирийца. Затем он сказал: если богословы этого времени были бы честными и твердо стоящими на религии, то они были бы вынуждены согласиться с тем, что главным делом муджадида XIV века по хиджре является сломать крест ложных верований. И поскольку это дело предопределено для Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, поэтому обязательно будет сделан вывод, что обновитель религии XIV века обязательно должен быть обетованным Мессией алейхиссалам. В XIV веке по хиджре очень сильно распространились пороки и безнравственность, такие как пьянство и прелюбодеяние, и если поразмышлять над этим, то станет ясно, что причиной всего этого являются те учения, смысл которых заключается в том, что крови одного человека достаточно для прощения всех грехов. То есть причиной распространения многих пороков явилось то вероучение, согласно которому Хазрат Иса алейхиссалам искупил грехи всех, и поэтому никто не будет спрошен о своих грехах.
Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам продолжает. По этой же причине такого рода преступления больше всего совершается в Европе. Это происходит во всех европейских странах и во всех других странах, в которых распространено такое учение. И сейчас это уже распространилось повсюду. Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит, из-за соседства с такими людьми и под их влиянием в каждом народе сняты все моральные ограничения и распространились полная вседозволенность и ничем не ограниченная свобода. Теперь это относится не только к Европе, но и к тем странам, куда они приезжают, и это также распространяется посредством телевидения и других средств, в которых нарушаются все нормы морали и нравственности, и распространяются пороки и безнравственность. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит, хотя люди гибнут от болезней и их поражают эпидемии, но ни у кого не возникает мысли о том, что все эти кары являются воздействием за их дела. Многие стихийные бедствия являются наказанием, являющимся воздаянием за их дела, но никто не задумывается над тем, в чем причина этого. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит, это происходит по той причине, что охладела любовь ко Всевышнему Богу, и в сердцах уменьшилось ощущение величия обладателя величия. Те стихийные бедствия, которые происходят в наше время, тоже должны заставить нас задуматься и обратить наше внимание к молитвам. Обетованный Мессия алейхиссалам продолжает, так что доктрина безграничного искупления сделала европейские народы смелым в пьянстве и во всяческих пороках и безнравственности. Их пример оказал влияние на другие народы. Нет никакого сомнения, что пороки и безнравственность распространяются как эпидемии. Если благородная женщина днем и ночью живет в обществе продажных женщин, то если она не доходит до разврата, то по причине наблюдения грязных обстоятельств, происходящих вокруг нее, ее сердце обязательно испортится. Величие и милосердие Всевышнего Бога пожелало спасти людей от ядовитого влияния ошибок, искаженного христианского вероучения, и раскрыть правду о той великой лжи, которая привела к признанию человека Богом. И поскольку к началу XIV века по хиджре влияние этого великого обманщика Даджала достигло своего предела, поэтому милость и милосердие Всевышнего Аллаха пожелало, чтобы обновитель религии XIV века стал сокрушающим крест ложных верований, потому что он обновитель религии и подобен врачу. И обязанность врача заключается в том, чтобы обратить внимание на ту болезнь, которая постигла человека. Так что если утверждение о том, что делом обетованного Мессии является сломать крест ложных верований, то будет правильным также и то, что обновитель религии XIV века, чьей обязанностью является сломать крест ложных верований, будет обетованным Мессией. Затем он сказал о том, как будет сломан крест ложных верований. В этом месте, естественно, возникает вопрос о том, как и какими средствами обетованный Мессия должен сломать крест ложных верований. Должен ли он сделать это посредством войн и битв, как думают наши противники-богословы, или каким-то другим путем? Ответ на этот вопрос состоит в том, что эти богословы, да помилует их Бог, полностью ошибаются в своем вероучении. Статус обетованного Мессии не позволяет ему вести войны и битвы. Более того, его статус состоит в том, чтобы он удалил эту смуту посредством разумных доводов, небесных знамений и молитв. Этими тремя видами оружия наделил его Всевышний Бог, и он вложил в каждый из них такую чудесную силу, которая никогда не позволит его противникам противостоять ему, и крест ложных верований будет сломан этим путем. И это произойдет таким образом, что в глазах каждого ищущего истину человека его величие исчезнет, и шаг за шагом будут открываться широкие двери принятия единобожия. Все это будет происходить постепенно, потому что все дела Бога происходят постепенно. Некоторые из них произойдут при нашей жизни, а некоторые после нее. Подобно тому, как ислам вначале развивался постепенно, он также постепенно придет к своему первоначальному состоянию рассвета. Так что теперь обязанностью последователей обетованного Мессии алейхиссалам является то, что они
чтобы они завершили эти деяния, прилагая усилия для установления единобожия в мире. Затем, говоря о том, кто является имамом Махди, имамом времени и справедливым судьей, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: помните, что понятие имам времени включает в себя пророческий сан, сан посланника, реформатора и обновителя религии. Но тем людям, которым не повелено указание правильного пути и наставление творения Аллаха, не даны эти качества. И даже если они являются святыми и праведными, они не могут называться имамом времени. Но остается открытым вопрос о том, кто является имамом времени, следование за которым Всевышний Бог сделал обязательным для всех обычных мусульман и для всех набожных и видящих пророческие сны и получающих откровения. Так что сейчас без всякого страха я объявляю о том, что по милости Всевышнего Бога я являюсь имамом этого времени. И во мне Всевышний Бог соединил все обязательные для этого признаки и условия. И Он воздвиг меня в начале века, 14 века по хиджре, 15 лет которого уже прошли. И я пришел в такое время, когда исламское вероучение наполнилось разногласиями, и не осталось ни одного вероучения, свободного от разногласий. Также были распространены неправильные вероучения о нисхождении Мессии, и разногласие этого вероучения заключается в том, что одни верят в то, что Иисус жив, а другие верят в то, что Он умер. Одни верят в то, что Он физически снизойдет с неба, а другие верят в то, что Он придет тот, кто будет Его тенью. Некоторые говорят, что Он спустится в Дамаске, некоторые в Мекке, некоторые в Бейтуль-Мукаддас, мечети Аль-Акса в Иерусалиме, некоторые в каком-то мусульманском войске, а некоторые думали, что Он снизойдет в Индии. Все эти различия во мнениях и вероучениях требовали решения справедливого судьи, и этим справедливым судьей являюсь я. Я воздвигнут с той целью, чтобы духовно сломать крест ложных верований и удалить разногласия. Эти два дела требовали моего воздвижения. У меня не было необходимости представлять какие-то доказательства своей истинности, потому что сама потребность времени является доказательством этого. Но, тем не менее, Всевышний Бог явил много знамений для подтверждения моей истинности. И также, как я являюсь судьей для разрешения разногласий между вероучениями, я также являюсь судьей для решения разногласий относительно жизни и смерти Иисуса, алейхиссалам. Я считаю верными слова имама Малика и Ибн Хазма и мутазилитов о том, что Иисус, алейхиссалам, умер. А других суннитов я считаю совершающими ошибку относительно этого вопроса. Так что, будучи справедливым судьей, я выношу решение относительно имеющихся разногласий по этому вопросу. Эта группа суннитов права в кратком понимании слова «нузуль» — нисхождение. Потому что нисхождение Мессии в качестве отражения первого Мессии было необходимо, но они ошиблись в описании его нисхождения. Это нисхождение было духовным, то есть явилось отражением его качества, а не физическим нисхождением. И в вопросе смерти Мессии мутазалиты, имам Малик, Ибн Хазм и подобные им являются правдивыми, потому что согласно ясному аяту «Ты упокоил меня», смерть Иисуса была необходима перед тем, как христианство испортилось. Это является моим решением в качестве справедливого судьи, и теперь тот человек, который не принимает моего решения, не принимает того, кто назначил меня судьей. Если у кого-то возникает вопрос, что является доказательством того, что ты являешься судьей, то ответом на этот вопрос является то, что в то время, в которое был необходим приход справедливого судьи, уже наступило. И тот народ, чьи ошибки искаженного христианского вероучения должен был исправить справедливый судья, уже существует. И те знамения, которые должны были стать свидетельством истинности справедливого судьи, уже произошли, и цепочка этих знамений все еще продолжается. Знамение является небо, знамение является земля, и благословен тот, чьи глаза не останутся закрытыми. Да откроет Всевышний Аллах глаза мусульманского умми, да уверуют они в этого справедливого судьи.
Затем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: «Пусть мои противники в своих сердцах поразмышляют, что если я на самом деле являюсь тем самым обетованным Мессией, которого святой пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, назвал своей правой рукой, и которому он передал свой салам, пожелание мира, и которого он назвал справедливым судьей, имамом и наместником Аллаха, то разве дозволено проклинать такого человека и произносить ругательство в его адрес?» Хузур поясняет, здесь речь идет о турецком султане, но я опускаю подробности эту. Далее обетованный Мессия алейхиссалам говорит: «Оставьте свою горячность и спокойно поразмышляйте не ради меня, а ради Аллаха и его посланника, саллаллаху алейхи ва саллям. Разве было правильным такое поведение по отношению к такому претендующему на статус обетованного Мессии? Я не хочу много говорить об этом, потому что наше с вами дело рассматривается на небесах. Если я являюсь тем самым, о котором предсказывал язык святого пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, то вы совершили грех не против меня, а против Бога. Если бы не было уже написано в истинных повествованиях, что его обетованного Мессию будут подвергать мучениям и проклятиям, то у вас не было бы смелости подвергать меня мучениям, как вы это делаете. Но было необходимым исполнение всех записанных предсказаний от Бога, которые до сих пор присутствуют в ваших книгах, чтобы обвинять вас. Это находится в ваших книгах, которые вы произносите своими языками, и затем, обвиняя в неверии и проклиная обетованного Мессию, вы ставите печать на том, что вы являетесь теми самыми скверными богословами и их друзьями, которые будут отвергать Махди и противодействовать Мессии. Затем он сказал: подумайте также о том, что в том случае, если я являюсь тем человеком, который претендует на то, что он является обетованным Мессией, о котором посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: он является вашим имамом и халифом, и на нем мир от Бога и его пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, и его враг проклят Богом, а его друг является другом Богом, и он придет в качестве справедливого судьи для всего мира, и он будет справедлив во всех своих словах и делах, то разве было путем богобоязненности, услышав о моем притязании и увидев мои знамения и видя доказательства моей истинности, отвечать мне грязными ругательствами, насмешками и издевательствами? Разве не были явлены знамения в подтверждение моей истинности? Разве не были явлены небесные знамения в мою поддержку? Разве уже не стало известно о всех тех временах и природных явлениях, о которых написано в хадисах и повествованиях? В таком случае, почему было проявлено такое бесстрашие? Да, если все еще осталось какое-то сомнение относительно моего притязания и было какое-то подозрение о моих доводах и знамениях, то следовало было избавиться от них с добрыми намерениями и богобоязненностью. Потом он говорит: я неоднократно уже говорил, приходите и избавляйтесь от своих сомнений, но никто не пришел. Я приглашал каждого для нахождения решения, но никто не обратился в нашу сторону. Я говорил: совершите истихара и, рыдая перед Богом, спросите Его раскрыть вам истину, но вы ничего не сделали, но при этом вы не перестали обвинять меня во лжи. Мир пришел предостерегающий, мир не принял его, но Бог примет его, и Он проявит его истинность посредством сильных стихийных бедствий. Разве возможно, чтобы человек, на самом деле являющийся истинным, пропал тщетно? Разве может быть уничтожен человек, пришедший от Бога? Так что, люди, не воюйте с Богом. Это то дело, которое Всевышний Бог желает совершить для вас и вашей веры. Не пытайтесь противодействовать Ему. Если вы можете вынести даже удар током, то вы никоим образом не в состоянии устоять перед Богом. Если бы это было делом человека, то не было бы никакой необходимости в ваших нападениях. Бог сам уничтожил бы его. Очень жаль, что вы не слушаете свидетельств неба и того, что земля говорит о потребности прихода обетованного Мессии. Но вы не видите. О несчастный народ, восстань и посмотри, что в то время, когда ислам попирался ногами и был подвергнут унижениям, словно преступник был причислен к лжецам и был записан в ряды нечистых, разве в такое время величие Бога могло не проявиться со всей силой? Знай же, что веление неба приближается, и близки те дни, когда каждое ухо услышит глас: «Я существую». Да откроет Всевышний Аллах уши всех мусульман, и да услышат они этот глаз Божий. Теперь, говорит Хузур, я хочу сообщить печальную новость о смерти уважаемого господина Чодри Мубарака Муслихуддина Ахмада, который был руководителем отдела образования в Тарика Джадид. Он был очень давним слугой общины,
Он скончался 16 марта в возрасте 79 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он родился 21 июня 1934 года в семье суфи Гулама Мухаммада, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Его дед Мубарак Муслихуддин тоже был сподвижником Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Он был одним из 313 сподвижников Обетованного Мессии алейхиссалам и принес обет верности 5 июня 1895 года. По повелению второго халифа Обетованного Мессии после раздела Индии он приехал в Кадьян и стал одним из дервишей Кадьяна, и там же умер и похоронен на кладбище Бахджи Макбара в Кадьяне. Отец господина Чадри Мубарак Муслихуддина, господин Суфи Гулам Мухаммад, тоже имел честь встретиться с Хазратом Обетованным Мессией алейхиссалам. Он имел возможность осуществлять служение общине на разных должностях. Он был учителем средней школы Талимуль-Ислам, был начальником общежития, был главой Байтуль-Мал и вторым помощником Назри-Ала в Садр Анджуман Ахмадия. Словом, ему удалось служить общине на разных должностях. Семья деда покойного господина Муслихуддина происходила из Гуджрата. Родители покойного посвятили его служению религии, и в 1949 году он сам предложил себя для служения общине. В 1949 году второй халиф Обетованного Мессии пригласил всех 8 посвящающих своей жизни служению религии для собеседования, и чтобы проэкзаменовать их, один из них был господин Муслихуддин. После этого некоторым из них он сказал продолжать учебу. Мубарак Муслихуддин закончил 9 классов средней школы в Кадьяне и отлично сдал экзамен за 10 класс в средней школе Чиниота. После получения диплома бакалавра в Талимуль-Ислам колледже в Лахоре в 1953 году, в 1956 году он получил степень магистра математики в Пенджабском университете. Поскольку он посвятил свою жизнь служению общине, он приехал в Акалат-Диван и был направлен на работу в офисе Аманат Тарика Джадид. Он проработал там несколько месяцев, и затем он стал сотрудником Вакилатуль-Мал. Затем его направили в отдел общины, Ища Африкан, где он прослужил несколько лет. В начале 1964 года его снова пригласили в офис Тарика Джадид, и он стал заместителем второго Вакилуль-Мал. На этой должности он проработал до 1972 года. С 1973 по 2001 год он служил общине на должности Вакилуль-Мал. После этого с 2001 года и до своей кончины он служил на должности Вакилуль-Талим. Кроме этого, он был членом различных комитетов общины. Он был членом Маджлиси Карпардас Бахшти Макбара. Он был человеком, который принимал правильные решения. По милости Всевышнего Аллаха, он всегда давал советы после глубоких размышлений. Он никогда не пропускал собрания тех комитетов, членом которых он был, и они не только присутствовал и он на собраниях, но активно участвовал в них. Он имел глубокую искреннюю связь с Ахмадийским халифатом и любил его. Он выучил наизусть многие части священного Корана, очень красиво декламировал священный Коран. Он часто имел честь декламировать священный Коран во время собраний Совета общины. Он служил общине на протяжении 57 лет. Он долгое время служил общине в различных организациях, молодежных и других. Его свадьба состоялась в 1964 году. Его жена, внучка сподвижника Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам господина Гулама Расула, который был родом из деревни Каре. У покойного осталось 3 сыновей и 2 дочери. Его жена рассказывала, что когда у них в доме гости или работники
говорили что-то плохое о системе общины, он очень строго запрещал им это делать. Он не мог слышать ничего плохого в адрес общины. Его жена является заместителем главы женской организации общины Пакистана. Она рассказала, что ей приходилось часто ездить по делам общины, и он никогда не запрещал ей это делать. Он всегда на первое место ставил дела общины. Кроме этого, иногда он говорил своей жене: «Занимайся делами общины, а я приготовлю пищу». Его сын Мансур Анджум пишет: «Несколько лет назад Хузур отправил его в Бангладеш, и там у него заболело сердце, ему стало очень тяжело дышать. Это была его давняя болезнь, которой он болел почти 30 лет. Я позвонил ему и сказал, что я прилечу к тебе в Бангладеш, мне нетрудно прилететь из Канады». Он ответил: «Нет, тебе не надо приезжать, потому что халиф времени приказал заботиться обо мне, и местная община заботится обо мне, поэтому тебе не надо приезжать». Он советовался с халифом времени по всем вопросам. Его сын Хафиз Насируддин говорит: «Люди оставляли у моего отца свои деньги на хранение и просили его платить из них взносы аль-Васиат и другие взносы, и он оплачивал их и сообщал им об этом». Его сын Мадждуддин рассказывает, когда в доме велся какой-нибудь разговор, и он присутствовал при нем, он говорил: «Я уже написал об этом письмо Хузуру с просьбой дать совет и молиться». По каждому вопросу, даже семейному, он обязательно советовался с халифом времени. И он часто говорил, что посвятивший жизнь служению общине никогда ничего не требует. Сейчас в анкете посвящения есть различные условия, а в то время, когда он посвятил свою жизнь служению общине, было только условие не выдвигать никаких требований. Его дети говорят: он никогда не позволял нам почувствовать то, что по той причине, что мы являемся детьми человека, посвятившего свою жизнь служению религии, наши нужды не удовлетворяются. Он терпел лишения, но удовлетворял наши нужды. Отец господина Муслихуддина тоже был посвятившим свою жизнь служению религии, и он был у него единственным сыном, у которого было еще 7 сестер. Но несмотря на это, отец посвятил его служению религии, никогда не жаловался ни на какие трудности. Отец Муслихуддина, Хазрат Суфи Гулам Мухаммад, был бакалавром естествознания и учителем. После выхода на пенсию он написал письмо второму халифу, обетованному Мессии. Он писал: «Я вышел на пенсию и являюсь посвятившим свою жизнь служению общине и жду вашего приказа». Но он долгое время не получал ответа. Господин Муслихуддин в то время получал стипендию, жил в общежитии, и поскольку материальное положение его отца было очень трудным, он покинул общежитие и стал жить в доме отца и помогал ему. В это время они жили очень трудно, но затем Всевышний Аллах оказал им свою милость. Господин Муслихуддин рассказал одно событие из своей жизни. Однажды по делам общины я приехал в Исламабад и пришел к своему другу, с которым давно не виделся, и он стал меня спрашивать: «Ты являешься заместителем главы Вакиль-уль-Мал, и финансовое положение общины сейчас хорошее. И финансовое положение общины сейчас хорошее. Какая сейчас у тебя зарплата?» Этим вопросом он хотел сказать: «Ты должен получать большую зарплату». Я ответил ему: «В том, что я получаю, мне дается столько благословения, сколько не получаешь ты от своей высокой зарплаты, которую ты получаешь, служа на высокой государственной должности». После этого разговора они уснули,
Утром господин Муслихуддин готовился поехать в офис, и его друг тоже готовился поехать в офис. Когда они вышли из дома, друг сказал ему: подожди, возьмем такси. Он сказал: зачем ждать такси, пойдем пешком. Но не успели мы пройти несколько метров, как рядом с нами остановилась машина, и ее водитель обратился ко мне с вопросом: вы идете в офис государственного советника? Я ответил: да. Он сказал: садитесь. Я спросил: чья это машина? Он ответил: это машина генерала, и я еду в этот офис. Поскольку на машине был государственный флаг, ворота сразу открылись, и никто даже не спросил у них, кто они и куда едут. Я сказал своему другу: посмотри, если бы ты поехал на такси, ты потратил бы деньги. Но посмотри, как Всевышний Аллах помогает человеку, посвятившему свою жизнь служению религии. Остановилась машина с государственным флагом, хотя ни водитель не знал меня, ни я не знал его, но он посадил нас в машину, и мы проехали в офис, и никто не стал проверять у нас документы. Это та милость, которую Всевышний Аллах оказывает человеку, посвятившему свою жизнь служению религии. Хазрат, четвертый халиф обетованного Мессии, рахимуллаху тааля, в одной своей проповеди рассказал свой радостный сон. Я вместе со своими спутниками ехал в туристическом автобусе. И когда мы подъехали к мосту через реку, автобус остановился и не мог дальше ехать. И в это время пассажиры, как обычно это бывает в таких случаях, стали выходить из этого автобуса, и я тоже вышел вместе с другими пассажирами. Я никого не помню, но хорошо помню, что Мубарак Муслихуддин, посвятивший свою жизнь служению религии, был рядом со мной. И поскольку нам нечем было заняться, он предложил мне искупаться, и мы оба прыгнули в реку. Я подумал, что мы немного поплаваем и вернемся обратно. Однако Мубарак Муслихуддин плыл передо мной на расстоянии 2 вытянутых рук, и он предложил мне переплыть реку. Я подумал, что течение реки очень сильное, подобное тому, каким бывает течение реки Синд во время наводнения. И хотя вода не вышла из берегов, но течение реки было очень сильным. Я подумал, не знаю, сможем ли мы переплыть реку или нет. Но Мубарак Муслихуддин сказал: мы сможем. И тогда я сказал: хорошо, поплыли. Но я удивляюсь тому, что несмотря на то, что я был не очень хорошим пловцом, но у меня появилась необыкновенная сила, и я поплыл очень быстро. Я сделал 2 гребка, и когда я обернулся, я увидел, что берег остался далеко позади. И сделав еще 3-4 гребка, мы переплыли на другой берег реки. И во сне я удивился тому, что несмотря на то, что Муслихуддин был впереди меня, на другой берег приплыл сначала я, а он за мной. На другом берегу мы стали думать, что нам дальше делать, и в это время я проснулся. Далее он рассказал: обычно человек не видит таких снов, поэтому он произвел на меня сильное впечатление. И я подумал, что Всевышний Аллах таким образом сообщает радостную весть об успехах общины в новом месте. Но для меня до сих пор в этом сне осталось неясным, почему остальные спутники остались, а мы с Муслихуддином опередили их. Но я понял этот сон так, что он означает радостную новость. И хотя река остановила наш автобус, но она не смогла помешать нашему движению вперед. Словом, это был благословенный сон, и он увидел в нем господина Мубарака. И в соответствии с его именем Мубарак, благословение, этот сон оказался благословенным. И в этом сне содержится благословенная весть о развитии общины. Мубарак Муслихуддин был человеком, который много обращался к Аллаху с мольбами, совершал молитву тахаджуд и был добрым человеком. Он очень заботился о своих сотрудниках.
Один из сотрудников его офиса написал: ежегодно во время Рамазана он через меня покупал для бедных людей продукты и другие вещи. И никто не знал об этом. Но в делах офиса он был очень решительным человеком. Ему была присуща искренность и забота о бедных людях. Его дети, по милости Всевышнего Аллаха, занимают высокое положение и хорошо зарабатывают. Им следует продолжать его добрые дела служению народу. Он хотел, чтобы его дочь стала врачом. Но она рассказывает, что когда они приехали на встречу к 4-му халифу, обетованному Мессии, рахимахуллаху тааля, он сказал: если все девушки станут врачами, то появятся проблемы в домашних делах. И после этих слов Хузура она изменила свое решение. Но позже Всевышний Аллах оказал этой девушке свою милость, и после того, как она приехала в Канаду, она стала там врачом. Сейчас иногда бывает так, что люди ссорятся по каким-то незначительным вопросам. Люди получают деньги от государства на содержание детей, и муж с женой начинают ссориться из-за этих денег. А сын господина Муслихуддина написал: я получал очень хорошие оценки в школе, и мне назначили стипендию. Мой отец сказал мне: это твоя стипендия, ты заработал ее своим трудом, но я все равно буду давать тебе деньги для оплаты твоих расходов. Я не имею никакого права на твои деньги. Но это, говорит Хузур, не означает, что дети могут требовать деньги у своих родителей. Главным является то, что деньги должны использоваться там, где они нужны. Господин Нури, врач-кардиолог, пишет: у господина Муслихуддина в 1985 году очень сильно болело сердце, и казалось, что скоро он умрет. Но Всевышний Аллах таким образом вырывал его из пасти смерти в различных ситуациях, что я рассказывал об этих уникальных случаях на конференциях и семинарах, и многие мои коллеги называли это чудом. Когда он поехал в Бангладеш, как я уже сказал, говорит Хузур, я сильно беспокоился о нем, потому что я отправил его туда, а он там заболел. Я молюсь о том, чтобы он вернулся оттуда. И Всевышний Аллах не только вернул его оттуда, но и даровал ему несколько лет активной жизни. Один из миссионеров, работавших с ним, господин Хибатур Рахман, пишет: 23 марта, в день обетованного Мессии алейхиссалам, он должен был выступать в Джамия Ахмадия. И он написал ректору Джамия Ахмадия записку: утром с 7 до 12 часов я написал свою речь, но сейчас я нахожусь в больнице, и поэтому не смогу выступить. Словом, он очень ответственно относился к каждому своему делу и заранее готовил свое выступление. Я, говорит Хузур, работал с ним в Акалитимал. Я многому у него научился. Он был хорошим офисным работником и очень хорошо составлял бюджет. Иногда мы работали в офисе до 11-12 часов ночи. Но никогда не было, чтобы он оставлял других в офисе, а сам уходил домой. Он работал вместе с нами. Он был очень искренним и преданным человеком. Раньше я был его подчиненным, но когда я стал Назир Аля, то я видел, что в нем появилось чувство повиновения, а после того, как я стал халифом, его искренность и преданность увеличились. Да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю и навсегда сохранит связь его потомков с Ахмадийским халифатом и общиной. После пятничной молитвы я возглавлю молитву Джаназа Гайб.
नमाजों के बाद मैं जिनका जनाजा गायब भी पढ़ाऊँगा इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।